облепиховый смузи. Берем полстакана облепихи, один банан, стакан воды. Все это в блендер. Перекручиваем. Получаем вот такой смузи. Вместо банана можно мед. Вода кисловатая, но очень полезная. Маслянистая. Кровь разжижает. Серотонин. И у банана, и у облепихи серотонин превышает гормон счастья, выработка. Вот. Такой серотониновый у нас смузи получается для поднятия настроения. Такой вариант.